Неделя 16. Литературное чтение. Осень обещала, я озолочу, а зима сказала, как я захочу. А весна сказала, ну-ка, ну, зима. А весна настала, всюду кутерьма. Солнце золотится, лючик золотой, речка серебрится и шалит водой. Зародилась на воле, залила луга, затопила поле, стерла берега. Там, где не достала, лютик золотой, желтый одуванчик будет и седой. Осень обещала, помогла весна, но зима пропала, хоть была сильна.